Вот. Мальчик! Мальчик, стой! Мальчик, стой, кому говорят? Че надо-то? Ты зачем в лесу мусоришь? Че хочу, то и делаю, нечаянный же лес. Лес — это дом зверей и птиц. В нем растут грибы и ягоды. И че? Ты же, когда в гости приходишь, не мусоришь в чужом доме. Вот и в лесу не надо мусорить. Ну и че делать теперь? Это не мое. Мусор разный, не только свой мусор нужно собирать. Ясно. Мальчик, как тебя зовут? Дима. Молодец. То, что собрал мусор в лесу. Жду тебя в гости с грибами и ягодами.